Не мешай ей, мам, чихать. Пусть чихает. Вот, наверное, мне вот сюда... Ой. Так, правильно, не надо закапывать эти... Отсасывать. Зая ты моя, родненькая. Сейчас еще, не все. Еще? Давай. Скажи, мама. Скажи, мама. Да? Вот тут у меня сопли. Говорит, у меня сопли. Моя маленькая. Моя маленькая. Я так слышу, как чихает, да? Юль. Баба вся в соплях, да? Юль. Скажи, Юлич, неизвестно, что они мне в нос закапали. После этого так хочется танцевать. Да, Юль? Вот так. Все, скажи, теперь по хозяйству, да? Юль? Не поняла, это что это? У меня вроде сладкий был. Тя-тя-тя-тя. Я. Мам, я только начала его пить. Что значит допей? Сейчас я допью.